Для многих прием граждан у Акима области – это реальная возможность рассказать и решить свои личные и коллективные проблемы. Можно сказать, последняя инстанция. Нина Маслова пришла просить за всю школу. Зданию Бескольской гимназии 47 лет. Капитальный ремонт просто необходим. Пыталась на своем уровне как-то решить эти вопросы. Средств нет. сметная документация готова. Более чем на 90 миллионов. Но особо, которые нуждаетесь в работе, сколько стоят? Если особо, угу. ну хотя бы в пределах 20 миллионов. Есть на районе 60 миллионов у вас, если коротко говорить. 60 миллионов поставили на школу номер два полностью. Я, Я вчера дал команду разделить эту сумму по 30 миллионов на две школы. Потому что 60 миллионов в одной школе, во-первых, на все лето это и много осваивать. Коллективная просьба и у следующей записавшейся. Ирина Белова – председатель садоводческого общества. На участке нет воды. Она для дачников, по ее словам, основа жизни. Цена вопроса – 4 миллиона тенге. Деньги нужны, чтобы поставить водонапорную башню. У нас значит, никаких водоемов нет, но ну, чтобы не питьевой водой пользоваться. Мы пользуемся, значит, из фириала и сельсу, Соколовский групповой водопровод. Угу. И в 2013 в году нас значит, уведомили, что оплата будет составлять так, мы пользовались по цене 43 тенге. Субсидированной водой. Да. Угу. Вот. А теперь нам значит, выставляют счет 569 тенге 9 день за кубометр. Это примерно 12 раз. В рамках постановления а для... правительства, потому что ужесточается сейчас только в питьевых нуждах вода может да. субсидироваться. Ваша альтернатива, которая уже вы в пути решения, мы ее тоже давайте вместе изучим. Городу я поручу, и Федяеву его тому же поручу. Может, сможем быстрее где-то оказать Пожалуйста, помогите, что Будем воде... Пять человек обратились к каким области к жилищным вопросом. с Асбулатова утверждает, что ее незаконно убрали из очереди. Глава региона пообещал в этом вопросе разобраться в соответствии с казахстанским законодательством. Давайте разберемся. Если это так, как вы сегодня говорите, мы... Какие пути есть восстановление, мы будем восстанавливать нас. А эта делегация представляет интересы целого дома по адресу Пушкина, 57. Председатель КСК «Полет-2» собирала жильцов немалые деньги. То на ремонт, то на другие текущие расходы. Собственники платили исправно, однако в 2011 году без причины их из кооператива исключили. Да, у нас приняли определенные наши жалобы в виде заявления на ту или иную ситуацию. И мы хотим довести дело до суда по деятельности наших руководителей КСК, но иметь на руках при этом заключение судебно-бухгалтерской экспертизы по финансовой деятельности КСК. А вот с, этой, с этим вопросом получается очень большое торможение. Я поручу ДВД и исследователю, чтобы вот отдали на экспертизу. Да. Также жильцы попросили помощи главы региона и по уборке снега. В этом вопросе области Самат Искендиров тоже пообещал посодействовать. Помогут в решении проблемы и заслуженному тренеру Виктору Потапову. Спортсменам-велосипедистам на сборы и соревнования нужны деньги. Был у зама и разговоры вели дополнительное целевое финансирование по велоспорту. Потому что я им открытым текстом сказал, что я работаю на 10%. Но они как-то воспринимает немножко так, говорят, почему на 10% чемпион мира, я говорю, это все будем говорить на голом энтузиазме. Я могу каждый год готовить мастеров спорта. Чтобы у меня люди в сборной Казахстана входили, выступали на уровнях международного класса, мне нужно нормально финансировать. Я не для себя прошу, и повторяюсь. Все финансирование с учетом индексации есть 100%. Если не хватает, я знаю, там мы будем добавлять, отдельно рассматривать, и в том числе велоспорт, тем более с клубом, со строительством спортивного комплекса имени Винокурова. На встрече с главой региона североказахстанцы задали немало волнующих вопросов. Проблемы большинства решились на месте. Отмечу, прием граждан Акимом области Саматом Искендеровым проходит два раза в месяц. Эгерин Кусаинова, Коныш Казбеков,